Всем привет! Вы на канале Домашняя суета и зовут меня Инна. Сегодня у нас за окном 30 ноября, снега у нас нет, вчера был сильный дождь, ну и сегодня, наверное, плюс 5 градусов где-то есть. Но видео я хотела снять о другом. Через месяц у нас Новый год. И я решила с вами поделиться такой новостью. Наконец-то мы сделали вот такую красоту. Я его хотела сделать еще в том году, но мысль у меня пришла слишком поздно, где-то 25 декабря, и поэтому в этом году, чтобы точно все успеть, я решила сделать вот такой фальш-камин. Вот. Дальше вы увидите видео, как это все подробно делалось. Вот. Хочу сказать спасибо моим родным, мужу и дочке, которые все это делали, потому что я была больная, идея была моя, все задумка моя, а воплощали все в жизнь они. Вот. Приятного вам просмотра. Надеюсь, вам понравится такой фальш-камин или идея такого камина. И вы еще успеете сделать себе такую красоту к Новому году. А также у меня еще задумки сделать наверх этого камина красивую новогоднюю композицию. Вот, так что не пропустите следующие ролики. Подписывайтесь на мой канал. И мы будем полностью с вами целый месяц готовиться к Новому году. Ну а теперь, как это все происходило?